Сейчас это все расключится и кондиционер повернется так. Вариантов установки здесь других больше нету. Там окно уже соседей. Балкон укрепить не вариант. И клиент не хочет. Вот, выходим так из положения. Финишный вариант. Ну, для обслуживания можно пару болтов открутить и также выкатить, если понадобится. Хотя при желании здесь можно подлезть.